Ну вот снимаю маленькую видюшку про Каспийское море. Вот приехали мы на Каспийское море. И вот мы здесь. Первый раз в жизни своими глазами вижу Каспийское море. Как-то вот так вот в этом воплощении, в этой жизни, в основном на Черном море, где приходилось бывать. И вот первый раз в жизни Дагестан, где-то полчаса от Махачкалы. И вот такое местечко, спокойное такое вот, какой-то поселок, что-то вот такое. И вот оно, такое море. Вот. Сегодня 1 июля 2017 года, да. Ну, оно мелкое, но теплая вода, такая теплая-теплая, приятная очень. Слабо соленая по сравнению с Черным морем. Более мягкая какая-то вода. Вот песочек такой. И много-много рыжих ракушек красивых. И вот такое вот у нас все. Приезжайте, отдыхайте, доброжелательные люди. Ну, пока такие нормальные, приятные впечатления.